настроения пить сладкий чай из разбитого блюдца. Не забывай, все образуется. Смысл сомнения в стуке рубин, на дозволение вороги лет. Все образуется, куплен билет. Такса на улице, свежие трупы моих грез оборвались словами с ее губ. Свежие трупы моих грез оборвались словами с ее губ. Она будет хорошая, пусть не срослось. Так сам на улице оборвалось. Все образуется. Свежие трупы моих грез оборвались словами с ее губ. Свежие трупы моих грез оборвались словами с ее губ. Свежие трупы моих
Следующая песня называется «Я не твое счастье». Медленный кровь мой яд, я не хотел тебя обидеть тебя. Мысли в глаза зашли, мы не дошли, нам не по пути. Поговаривают, если ты исчезнуть полудню завтрашнего дня, не твое счастье, ты не мое горе. Ты как всегда плачешь, мы как всегда ссоря. Я не твое счастье, ты не мое горе. Ты как всегда плачешь, мы как всегда ссоря. Выстрела мне в висок, выстрелом в лоб, просто не смог. Разумом и душой ты не моя, и мне хорошо. Поговаривают, я дурак исполнил. Ты так лето для тебя, и твое счастье, ты не мое горе. Ты как всегда плачешь, мы как всегда ссоря. Я не твое счастье, ты не мое горе. Ты как всегда плачешь, мы как всегда ссоря. Тело не бросит дрожь, если пройдешь немного похож. Может, не так нежна, но тоже нужна чужая цена. Поговаривают, надо жить достойно. Курим много для себя, не твое счастье, ты не мое горе. Ты как всегда плачешь, мы как всегда ссоря. Я не твое счастье, ты не мое горе. Ты как всегда плачешь, мы как всегда ссоря. Спасибо, девчонки, красава.
Вы на подходе, я уже вижу, вас тоже видно, молодцы. Тогда громко будем играть. Огнедышащие драконы, недоступные телефоны, непонятные обстоятельства, без какого-либо вмешательства, пролетающие маршрутки, откровенно плохие шутки и лишенные смысла песни наконец-то имеют место здесь. Солнце укроет дома высокие, глаза в глаза историй, прошло так много лет. Солнце укроет дома высокие, глаза в глаза историй, прошло так много лет. Разрывающие на части
Спасибо, друзья. С вами была группа «Сердце не стучит». Спасибо всем, кто дождался, кто танцевал. Подписывайтесь на нас везде. Приходите на наши фестивали. Фестиваль «Живой», отборочный 2 апреля. И когда-нибудь фестиваль «Революция». Спасибо.